Сегодня. У нас появилась возможность, наверное, за последние десятилетия это первый раз, когда мы можем прийти и высказать свою позицию в отношении интер интервенции и порабощения нашей страны, превращения нашей страны в колонию, а наших людей в скот. Ведь мы же рабы сегодня для них, ведь наши всего лишь навсего используют. Используют в своих войнах, используют в своей геополитической программе, используют всего лишь нашего как козлов отпущения, на которых готовы повесить все. Мы должны четко для себя понять, что наша земля требует защиты. Наша земля и наша родина требуют нашей однозначной позиции. Американская демократия это всего лишь навсего пшик. И как результат сегодня мы видим, их американские выборы президентов, которые пропитаны ложью, коррупцией, подкупом. И вот это все они за последние 7 лет сумели у нас распространить. И этим самым убивали нашу с вами страну. Давайте вспомним, сколько жизней было отдано нашими дедами, нашими предками для того, чтобы у нас сегодня была возможность стоять и рожать на этой земле детей. Неужели мы готовы покорно и дальше принимать всю ту грязь, которая льется из вот этого здания? Скажите, не преступление ли перед украинским народом со стороны власти и президента, когда посол Соединенных Штатов от имени Украины делает заявление в отношении, будем ли мы покупать вакцины, которые могут спасать наших людей, или не будем. Они обнаглели, они потеряли ощущение реальности. И эта власть позволила им это. С приходом Порошенко. Ведь он был проводником для присутствия и укрепления их внутри Украины. К сожалению, мы столько возложили надежд на Зеленского, что у него хватит возможности, силы противостоять внешнему управлению и избавить нас от этого гнета. Ведь это гнет. Гнет, уничтожающий нашу нацию. Но, к сожалению, Зеленский оказался слабым президентом. Он превратился в такого же послушного исполнителя и марионетку. И сегодня уже давным-давно отстранен от руководства нашей страны. Вы посмотрите на советников, которые приходят во власть. Вы посмотрите на премьер-министров, которые сегодня ведут нашу экономику к полному уничтожению. Если вы скажете, что это голословные слова, посмотрите, во что превратились ваши жизни. Во что превратились наши предприятия, во что превратилась наша промышленность, сельское хозяйство в нашей стране. Сегодня растут только кладбища. Смерть, голод, разруха. Вот все то, что сегодня произошло с нашей когда-то цветучей, могучей, великой страной. И все это произошло только благодаря тому, что американцы решили поработить и превратить нашу страну в колонию. Поэтому сегодня я, будучи гражданином своей страны, патриотом своей страны, пришел сюда не боясь высказать свою позицию по отношению к американской интервенции и их присутствию в нашей Родине, в нашей Украине. Это наша страна, и мы никому не позволим смущаться над нашим народом, насиловать нашу страну. Мы обязаны противостоять, и уже не ради себя. Мы обязаны противостоять ради наших детей, потому что им жить в этой стране. Сегодня вместе со мной пришли мои коллеги, это народные депутаты от оппозиционной платформы ⁇ За жизнь ⁇ И здесь мы не с депутатскими корочками. А мы здесь с осознаванием того, что все мы являемся гражданами одной большой великой страны, которую нам нужно обязательно спасти и вырвать из этих грязных лав Америки, которая ведет нас к тотальной погибели. И поверьте, это огромное действие, что нас сегодня пришли поддержать Украину. Огромное действие, что мы можем сегодня собраться и смело сказать, мы не дадим уничтожить нашу страну. Я благодарен каждому. Поверьте, вот знаете как? Вода и камень точат. Рано или поздно мы сможем действительно вернуть нашей стране независимость. Рано или поздно мы сможем избавиться от внешнего управления. Рано или поздно, американские граждане все-таки поймут, что они здесь гости, и их права обусловлены правами гостей, а не хозяев. Рано или поздно, мы сможем освободить наше подрастающее поколение от вот этой гомосексуалистической культуры, которая убивает их будущее. Мы сможем сохранить и защитить историю победителей наших предков, которые победили фашизм. Победили фашизм. А значит, мы победим. И я в это верю. И так будет. И этому быть. Спасибо. Вітаю, друзі, знімальна група Магнолії ТВ зараз знаходиться у Києві. Ми під посольством США, як ви бачите, тут проходить такий масштабний мітинг. Зокрема, бачимо, що він проходить під флагами ОПЗЖ, щойно ви чули такий імпульсивний спіч і ліків. Зокрема, він сказав, що вони вийшли, аби Проти тобто, демократії США, щоб США нами не правила, вони вийшли за, скажімо так, старі цінності, за радянські цінності і все, що до них належить. Хочу сказати, що спробувала я поспілкуватися з людьми, котрі власне, прийшли на сьогоднішню акцію. Здебільшого, це люди літнього віку, студенти. Так ось, Майже більшість не знає, чому вони сьогодні е, сюди прийшли. Але ми залишаємося на місці. Е, Обов'язково все ж таки не йдемо якогось мітингаря, який нам зможе е, пояснити, чому він сюди прийшов. Хочу сказати, що посольство США зараз периметр охороняє велика кількість правоохоронців, і е, вулиця е, вулиця Скірського Якщо не помиляюсь, перекрита більш детальніше про цей мітинг. Ви зможете дізнатись о дев'ятнадцятій на телеканалі ЧПІНФО. на все добре.